Так, вот и меня постигла такая участь. Где-то что-то подстукивающий звук какой-то. Один товарищ мне сказал, что это, скорее всего, ролик. Вон там внизу натяжной. Чуть-чуть он болтается. Это как раз о качестве наших деталей. 20 тысяч назад ставил. Будем смотреть, заказал новый ролик. Смотрим, в нем дело или нет.